На строительной площадке в одном из английских городов люди сделали неожиданно находку. Просто посреди стройки лежала лошадь. Несколько прохожих остановились, чтобы посмотреть на измученное животное. Пронизывающий запах гнили и грязи витал в воздухе, и некоторые отвернулись, не в силах выдержать такое зрелище. Чарльз, так звали спасителя, подошел поближе, его глаза выражали сострадание и решимость помочь. Он нежно приложил руку к мордочке лошади, осторожно ощупывая ее пульс. Сердце животного билось слабо, но еще не сдавалось. Чарльзу пришло в голову несколько возможных способов помочь лошади. Он мог вызвать ветеринара или попытаться самостоятельно поднять животное и привести его в более комфортное место. Но время было настолько критичным, что каждая секунда имела значение. Он решил начать с самого простого – очистить лошадь от грязи, чтобы облегчить ей дыхание. Осторожно, чтобы не нанести боль, он начал вытирать кожу лошади с помощью мокрой тряпки, освобождая ее от грязи и вони. Затем он поддерживал лошадь, стараясь сделать ее позицию более комфортной. Как будто почувствовав заботу и поддержку, лошадь начала медленно, но верно набирать силу. Ее дыхание стало более ровным, а сердцебиение стало крепче. Чарльз продолжал сопровождать ее, пока она не смогла самостоятельно встать. Восстанавливая силы, лошадь осторожно шагнула вперед и оглянулась на Чарльза, который помог ей. Глаза животного выражали благодарность и признательность. Она кивнула головой, словно говоря: «Спасибо, что был рядом и не оставил меня одну». Чарльз улыбнулся ей в ответ и, осознавая, что лошадь нуждается в серьезном лечении, вызвал спасателей. Вскоре на место приехали спасатели. Зоозащитники были поражены тем, что лошадь еще жива. Никто не надеялся, что животное, которому едва хватало сил на дыхание, сможет поправиться. Волонтеры решили рискнуть, и вскоре 5 человек грузили лошадь в фургон для транспортировки. Волонтеры считают, что прежний владелец лошади ничего не знал о правильном уходе и этим спровоцировал у животного многочисленные заболевания. Когда стало понятно, что животному необходимо лечение, человек решил не тратить на это время и просто выгнал его на улицу. Бела, так назвали лошадь спасатели, немедля повезли к ветеринару. Лечение потребовалось серьезное, включая переливание крови, перевязки, обработку от паразитов. Питание для Бела рекомендовали усиленное, ведь ее вес даже близко не соответствовал норме. Только через месяц лошадь смогла подняться на ноги, еще больше времени потребовалось, чтобы она сделала несколько шагов. Прошло много времени, но раны на теле лошади стали незаметными, им на смену пришла новая блестящая шерсть. Жизнь Белы очень изменилась. Она выздоровела и набрала вес, преобразилась внешне. Теперь лошадь участвует в выставках и соревнованиях, завоевывая призы и награды. На выставках Бела привлекала внимание всех своей изящной осанкой, грациозными движениями и блестящей шерстью. Ее окрас идеально дополнял ее форму, создавая прекрасный образ. Бела быстро стала одной из звезд выставочного мира. Ее поразительная красота привлекла внимание не только судей, но и зрителей. Они удивлялись, как такая маленькая жеребенка, спасенная от смерти, смогла превратиться в такого прекрасного представителя своей породы. Бела не только радовала глаза своим внешним видом, но также демонстрировала умение двигаться с легкостью и грацией, вызывая восхищение у всех. Бела стала победительницей множества выставок и получала много похвал за свою красоту и гармоничность. Ее рост и развитие были отмечены экспертами, и она получила звание лучшей представительницы своей породы. Ее имя стало хорошо известно в мире выставок и завоевало признание у различных экспертов. Бела стала ярким примером того, что сильная воля и забота могут преобразить даже самое безнадежное животное. Она стала символом надежды и восстановления и вдохновением для всех, кто ее видел. Бела продолжала радовать людей своей красотой и грацией, становясь лучшим примером для других же ребят, которые нуждались в помощи и заботе. Подобные ситуации иногда происходят в жизни, и каждый из нас может стать тем человеком, который поможет тому, кто оказался в беде. Это напоминает, что сострадание и поддержка могут быть огромными силами, способными изменить жизнь и восстановить надежду и силы на исхудавшем и обессиленном существе.